Сейчас буду проводить эксперимент. У меня тут есть одна птичка, она засиделась уже у меня, освоилась хорошо. Такая вот хорошенькая. Фокус с ней это самое плохой. 4-картная. Но, похоже, самка. И туда тоже посадил сейчас самку, но она у меня отсиженная дольше. И сейчас эту отпускаю и посмотрим, залетит она обратно или нет. Вон она ушла. Ну вот. Теперь ставим. Все верно, запись. Так, что тут попадает. Вот так. Пластик.